Ох, друзья, а сейчас наша супер талантливая ученица. Поднимаемся. Я буду рассказывать. Лен, можно я расскажу про ночную смену? Человек отработал ночную смену, еще не спал и пришел на концерт. И посмотрите, как она выглядит. Вот по ней скажешь, что она не спала всю ночь и работала. У нас Лена, она пишет сама стихи на свои песни. С помощью искусственного интеллекта, это музыка. То есть человек создает песни, выходит и радует нас. Поддержите. Вперед. Всем добрый вечер. В баре ночном сижу я одна, щедрый бармен наливает вина, дым сигарет затуманил глаза, и на щеке застыла слеза. Ты далеко, тебя рядом нет, на сердце остался один прошлых след. Горел костер, было в душе пожар, ты словно вор, любовь мою украл, поранил сердце и оставил след в моей судьбе на много-много лет. Горел костер, была в душе пожар, ты словно вор, любовь мою украл, поранил сердце и оставил след в моей судьбе на много-много лет. Весь город спит, не сплю только я, душа кипит, как грешник в аду. И теперь я сама не своя, будто по краю бездны иду. Душа вся продрогла и некуда деться, мне без твоих рук уже не согреться. Горел костер, было в душе пожар, ты словно вор, любовь мою украл, поранил сердце и оставил след в моей судьбе на много-много лет. Горел костер. В моей судьбе на много-много лет. Спасибо. Большое спасибо. Леночка,